Ужасы Roblox. Свист. Таинственная сущность, которая, по легендам, медленно проникает в разум игрока. Он появляется только на старых забытых картах. Сначала звучит ледяной свист, затем следуют искажения и тени, двигающиеся противоестественно. Игроки говорят, что рядом со свистом мысли путаются, камера дрожит, а NPC застывают и поворачиваются к тебе, будто что-то слышат. Иногда в чате мелькают фразы, которых никто не писал. По одной из теорий, свист — осколок экспериментального ИИ, по другой — ошибка, которая учится через игроков. Говорят, он приходит туда, где пусто, и единственным предупреждением остается резкий свист, после которого уже поздно бежать. Твой комментарий равно моя подписка.